Раньше мы смотрели в небо и там искали свое место среди звезд. А теперь смотрим под ноги и пытаемся выжить в этой грязи. Твоя жизнь — это книга. У тебя есть множество глав в твоей книге. Но когда она закончится? Н насколько хороша она будет? И мой личный вопрос к тебе. Почему не ты? У тебя есть мозги, ты можешь принимать решения, ты можешь придумать план, ты можешь изменить свою жизнь, ты можешь значительно вырасти в ближайшие несколько лет, ты можешь осуществить свои мечты, ты можешь построить финансовую независимость для своей семьи, ты можешь стать здоровым, ты можешь стать сильным. Почему не ты? Чего вы боитесь? Что пугает вас? Ведь у каждого из нас есть свои страхи. У каждого из нас есть что-то, что мешает нам, что сдерживает нас. И когда мы начинаем задумываться о жизни, то понимаем... Я вам скажу, что вас сдерживает. Вначале это сдерживает просто ваша линия, лень, лень, не знаю, называется. Короче, а потом работа. Это просто как пирамида. Вы идете на работу, вы думаете, вы оставите и все. Приділяйте все, ви більше не знайдете таку роботу або так далі. Ви можете робити помилі роботи, ви можете робити, виділяти дві години в день. У Вас буде ті дві години в день, повірте, бо ви це ті, дивитесь і все, ви вже все, вже дві години, всі хтось це потратили, а більше ви не маєте часу вже на щось більш інше. Займайтеся спортом, займайтеся саморозвиттям, читайте реальну книгу, можливо, комусь поможе. Можливо, комусь взагалі не допомагає ця книга. Не знаю, то зависить від вас, люди. Займайтеся собою, займайтеся серцем, що чу чувству чу ваше серце, то, то і займайтеся. Все, друзі. Та підписуйтесь на наш телеграм-канал і пишіть в коментарях вашу думку. Я залюбки послухаю ваші ідеї, ваші мислі. И ваши найкращі цитаты.